Фу. Добрая хата ударила чуть-чуть в танцы, чтобы повеселить чуть-чуть народ, чтобы было интереснее смотреть. Всем добрый день, здравствуйте. Поговорим сегодня о проблеме со стяжечками. Вот у нас стяжка была залита цементно-песчаная. Так, в квартирке, худеньким слоем. Сейчас вам покажу, то есть, оп. В среднем я померил 2,5-3 сантиметра. Так, вот она залита. И вот здесь вначале у нас стучала она. Вот здесь вначале она стучала. Прямо с балкона заходишь, ступаешь, она прямо ходит, эта стяжка. Вибрация идет. И мы решили, все, конечно, не менять, так, стяжку. Решили начало вырезать болгарочкой, аккуратно, чтобы дальше оно не шло. Вырезать, так, и как бы разбить, и дальше просто ее подлить, этот участок. Но с чем мы столкнулись, я вам сейчас покажу. Видите, просто вырезанная. Вот она. Ну, я сейчас будет наглядно все конкретно видно. Ничего не делаю. Опа! Просто монтировочкой. Хоп. И видим, что здесь у нас. Оп, она просто снимается. Здесь песочек. Видите? Она вообще контакта не имеет. Она просто лежит. Вот этот кусок еще как бы получше. Так, вот оно видно. Тут более-менее что-то. Но есть и другие кусочки. Вот, допустим. Это пол, то, что было. Пленки, бычки, пенопласт. Здесь вообще худенький слой. Вообще он худенькая. Здесь вот у нас где-то 2,5 сантиметра. И вот этот кусочек вам покажу. Видите? То есть она вот такими кусками снимается, контакта вообще не имеет. Абсолютно. Вот это все, что под ней было. То есть все запыленное. Да, как бы. Вот оно. Вот здесь я специально ничего не трогал. Видите? Пыль. Контакта стяжка вообще не имеет к основанию. Абсолютно не имеет. И это очень плохо. Такими вот кусками она снимается. Я сейчас еще вот этот большой кусочек вам сниму. Да? То есть, ну вот. Она полностью стучит. Видите, как она? Вообще, не говоря тут про перфоратор какой-то, она просто снимается. Видим, да? Вот здесь, да, уже чуть получше. Она держалась как бы. Чуть получше. Видимо, в углах было много пыли, мусора. В углах вообще ничего не держалось, ходуном ходила. Вот дальше уже у нас, да? Дальше, вот здесь вот. Она уже, ну, видите, как бы. Где-то держится, где-то не держится. В общем-то, держится. Если, думаю, начать ее сдалбливать, она вся так вот и это идет просто. Вот этот длинный сейчас еще кусочек попробуем вам снять. Видите, как оно? Просто кусками. Как положили мозаику какую-то. Непонятно. Ну и это то же самое. О! Смотрите, какой кусок отходит. Он, видите, то есть вообще нет контакта никакого. Такой кусок здоровый стяжки, чтобы она нормально держалась, вы никогда бы в жизни не сняли. О! Что это такое? Ха, жесть! Это я оставлю заказчику, пусть посмотрит. Не сломать бы только. О, смотрите, как сажечка у нас отходит. Да, сейчас будут говорить люди: о, ты ж тут это, постучала, она отошла. Видно, что я вырезал болгаркой. И здесь ничего и не стучал, абсолютно. Ничего не стучало. Вообще, если нормальной стяжкой, перфоратором можно чуть постучать. А у нас, видите, как это все? О, ну тут как бы дальше уходит, тут вот держится. То есть вот так вот, бывают такие вопросы. Сейчас поговорим, почему это все так у нас здесь произошло. Стяжка, вот эта цементно-песчаная, как бы она должна, если тонкий слой, а здесь у нас тонкий слой, есть стяжка, в общем-то, цементно-песчаная, составы для стяжек, которая можно заливать толщиной от 1 сантиметра. 1 сантиметр можно заливать такой стяжкой. И как бы, ну главное, если вы заливаете стяжечку худеньким слоем 1 сантиметр, она у вас к основанию должна прилипать.
она должна прилипшая у вас к основанию, она должна приклеиться к основанию. И тогда стяжка тонким слоем можно брать от сантиметра, так, это специально только должна быть стяжка, которая от сантиметра до 10. Она сюда прилипнет, и вы ее в жизни никогда не отобьете. Вот так вот, это во-первых. То есть можно сделать стяжку худеньким слоем, но нужно использовать стяжку, которая идет от 1 сантиметра, специальную. И она должна прилипнуть к основанию. Основание должно быть обеспылено, загрунтовано, попылесошено. И тогда, пожалуйста, втираем стяжку шпателем в основание. Нигде она никогда не отойдет. Это первый случай. Второй случай. Если у нас заливается машинным способом или вот сухие стяжки, цементно-песчаные, обычные, так, песок с цементом, эти стяжки уже идут, смотря на какое основание. Ну, в общем-то, если у нас они не имеют контакта с поверхностью, то есть у нас или там гидроизоляция, пленка лежит, или пенопласт, то такие стяжки минимум 4 сантиметра должны иметь толщину. Минимум, а лучше 5. Тогда она будет лежать на пенопласте, но и вибрировать, и вот так вот, когда выступается, пустот там образовываться не будет. Так что так, разделяем. Смотря какая стяжка. Если стяжка от 1 сантиметра, ей надо, чтобы она прилипла, так, к основанию все будет нормально. Если стяжки цементно-песчаные, которые толстослойные, допустим, вот как пескобетоны есть, так, этим стяжкам, если они, конечно, будут прилипать, вот я думаю, если бы эта стяжка прилипла, так, вот сюда вот, она намазала, она бы более-менее держалась. Но видите, не прилипла. Так что так. Вот. И такая проблема, это очень частая проблема. Если бы она была потолще, сантиметров 5, да, она могла бы в принципе не приставать. Она бы просто лежала как сплошной, вот как бы везде сплошняком она лежала, и было бы нормально. А так она худенькая. Вот и так получается. Так что вот такие вопросы могут быть. Не путайте. Можно залить стяжку слоем 1 сантиметр, но это используем специальный состав для стяжек, который идет толщиной от 1 сантиметра. Тогда мы пол обеспыливаем, пылесосим, грунтуем без фанатизма, грунтовочкой, глубокого проникновения, чтобы она пленок не создавала. Не надо сильно грунтовать. Эту стяжку втираем, стягиваем, раз. Все отлично. Это первый вариант. Второй вариант. Это если у нас цементная песчаная стяжка, цемент с песком, ее можно залить от 4 сантиметров. От 4 сантиметров. Полусухие стяжки и прочее от 4 сантиметров, даже если вы делаете на такой пол. Тогда она будет нормально. Ну, еще желательно, если вы такую стяжку заливаете, цементно-песчаную, чтобы все равно она к основанию прилипала. Тогда будет надежность еще больше. И тогда слой можно чуть-чуть, я думаю, уменьшить. То есть, как здесь, если бы оно прилипало к полу, было бы, в принципе, все нормально. И третий вариант. Когда у нас основание это или пленка положена гидроизоляционная, или пенопласт, или какой-нибудь другой материал, и мы заливаем цементно-песчаной стяжкой, то есть на основание, которое у нас непрочное, пенопласт, как я сказал, пленки, тогда толщина стяжечки у нас должна быть побольше. Минимум желательно 5 сантиметров. Вот так вот. Видите, что бывает? Оп, и ничего не держится. Так что не делайте таких ошибок. Проверяйте пол. Потому что здесь плиточка будет. Понятное дело, что можно подумать, что оно и не отойдется, будет нормально. Но тут надо посмотреть, какой слой стяжки, как она в принципе делается. Мы бы здесь тоже ничего бы не трогали, но вот здесь пороги в начале, так, мы когда выходим с балкона, вот сюда наступаем, она аж прямо ходуном, эта стяжка ходит. Какое качество может быть плитки? Ну, понимаете, в принципе, к чему это все. Если там... То есть возле стенок чуть-чуть она подстукивала бы, ну ничего страшного, там была бы кухня. А здесь место, проходимость. И вечно ходить и прыгала, чтобы стяжка, это все, это не дело. Поэтому мы ее вот сняли такими полосами. И вообще прикольно. И вот так вот. Так что помните. Про это все, про стяжку и про все прочее. Еще можно залить вообще худеньким слоем. Если там 5 мм, можно замешать, подсказочка.
плиточный клей и стяжку. 5 миллиметров, ну 6 по маякам, шестеркам можно вылить. Это тоже достаточно прочная будет штука. Но не надо минимальным слоем, так? Минимальный слой, у меня этом есть видео, я вам уже снимал. Посмотрите, выравнивание пола тонким слоем, как бы. Это там под ламинат, под линолеум. Так что вот так вот. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, все это было полезным. Обязательно подписывайтесь на канал. Прошу вас, по-человечески. Будем снимать видео много интересных. А я вам обещаю. По делу. Вот, допустим, снимем видео о том, как сделать вентиляцию, чтобы от соседей у вас неприятные запахи к вам в квартиру не попадали. Мы там в зале уже проекты инженерные. Сходили в институты проектные, все у нас есть с точки зрения, так сказать, проектировки и всего этого, все по-серьезному. Вот через недельки-две, думаю, снимем это видео, будет интересно. Так что, пожалуйста, подписывайтесь. Идей очень много, про подобные нюансы будем рассказывать. Пожалуйста, до новых встреч, друзья. Всем спасибо за внимание.